Всем привет! Сегодня мы продолжаем играть в красного шарика. Проходить зеленые холмы. Да. Я тут за кадром открыл новый шарик. Да. Я знаю, что он трэшовый. Это просто трэш. Надо что-то удалить. Эти собаки, они меня бесят. Бархатные тяги. ФФ удалил. Так, продолжение. Магат. Так, мы этого вот задавили, чебупили. Осталось. Сейчас только этот выкатить. И все, давай. Да. Получилось. Едем дальше. Куда? Вот, ты куда собрался? Да. Где там этот мост? Где там этот долбанный мост? Едет. Приехал. Он ко мне приехал. Бам. Едем дальше. Загруз по полной. Попробуй тут перекуси. Я ненавижу эту рекламу. Как было, так и осталось. Фу, жую, а вкуса не чувствую. Никакого не хочется удалять. Я во всех видео прокачан. Блин. Я ненавижу эту тупую рекламу, кстати. Да. Меня убили. Собака. Как думаешь удалять? Это поговорить. У меня получилось. Я знаю. 32. Так, я ее исчез. С другой стороны. Бархатный тяг. Тогда мы начнем сначала. Вань, ты чё, видео снимаешь? Я снимаю видео. Тоже видео снимаю. Давай, поехали. Ура, я тоже хочу делать. Не, ладно. Это как? Так, подожди. Давай. Да, я достал этот ящик. Да, я его прошел. Что, играешь шайку? Это заноза брыкается. А я играю Valorant.
Мне кажется, я никогда здесь... Он меня бьет. Ура! Я его ура! Ух ты, он до 4 уровня посилился, Вань. Вот, кстати, вот это вот посторонние просто звуки.